Svi su naši došli vamo. To hoćeš još jedan? Još jedan paket. To mi daj jedni. Ovako da li tu uredi, ne znam da ima snega. Neka, ovdje muza nema ništa, sve ide napolje, napolje. Poštovane gospodo, poštovani drugovi, poštovani pčelari, dozvolite mi da najkraće u par rečenica kažem nešto o ovom današnjem vrlo za nas značajnom i stručnom i naučnom i praktičnom skupu u Novoj Varoši. Danas, 21. marta 2004. godine, imamo posebnu čast i zadovoljstvo Udruženje pčelara Zlatarka u Novoj Varoši, koji broji 115 članova Saveza pčelara Srbije, i naš suorganizator Udruženje pčelara Prijepolje iz Prijepolja, koje broji 185 članova Saveza pčelara Srbije, da organizujemo jedan ovako veličanstven sastanak na kome će učešće uzeti uvaženi i nadasve stručni ljudi iz oblasti pčelarstva. Ta dva druga ili gospodina su akademik profesor dr. Nikolaj Krivcov, direktor instituta za pčelarstvo, najvećeg instituta u svijetu Rognoje u Rusiji, i zamjenik direktora profesor dr. Vjetoslav Lebedev. Oni će danas u Novoj Varoši, poštovani pčelari, govoriti sve ono što nas interesuje, sve ono što vredi čuti u oblasti pčelarstva, sve ono što može biti adekvatno i primjereno prostorima, naročito ove destinacije ovdje, Zlatara, Prijepolja, Užica, Ivanjice, Sjenice, Priboja i ovih visova planinskih, i nadamo se ćemo čuti puno što šta novo. Koristim priliku na ovom stručnom međunarodnom seminaru, a nazvali smo ga međunarodni iz razloga što su predavači iz Rusije, što su učešće na ovom seminaru prema dosadašnjoj evidenciji uzeli ljudi i pčelari iz Srbije, Crne Gore, Republike Srpske, Federacije Bosne i Hercegovine. Prema tome ima atribut međunarodnog i to možemo reći sa potpunim razlozima, i tako ćemo ga i uvoditi u našu evidenciju i našu arhivu. Na današnjem seminaru na Javiću prisustuju predsjednik Saveza pčelara Srbije, gospodin Miljko Šljivić, kao naš gost. Danas na ovom seminaru prisustuje predsjednik Skupštine opštine Nova Varoš, gospodin drug Milovan Glavonjić. Na ovom stručnom seminaru danas prisustvuju predsjednici pčelarskih udruženja Zlatiborskog okruga, dakle Prijepolja kao suorganizatora, Sjenice, Priboja, Užica, Arilja, Požege, kolege iz Čačka i kolege iz Lučana. Iz Lučana dolazi i član izvršnog odbora Saveza pčelara, za
Kraljevački i Moravički okrug, gospodin Ratko Jokić. Ovom seminaru prisustvuju na naše zadovoljstvo kolege pčelari iz Crne Gore, gospodin Zdravko Stanković, počasni predsjednik Skupštine pčelara Crne Gore. Ja ga pozdravljam i ujedno koristim priliku pred svima vama ovde da mu se od srca u ime udruženja pčelara Zlatarka iz Nove Varoši zahvalim na 100 kg pogača, mednih pogača koje kao proizvođač donao i poklonio udruženju pčelara Zlatarka u Novoj Varoši. Hvala mu. Pozdravljam kolegu Đurovića iz Bijelog Polja, pozdravljam kolege iz Rudoga, predsjednika pčelara iz Višegrada, iz Sokoca, gospodina Novosela Slavišu. Pozdravljam izlagače, kojih je napolju nemali broj. Pozdravljam gospodina Stepu iz Rače, koji je značajan donator ovog simpozijuma, današnjeg ovde, ovog seminara. Pozdravljam uvažene kolege iz svih gradova, da ne nabrajam, želim vam jedan prijatan boravak, nažalost u trenutku koji nije nimalo dobar kad smo u pitanju prilike, ali se nadam, događaj će biti stručan, bit će konstruktivan, nama iskustven. Pozdravljam prevodioce gospodina profesora doktora Milana Ćirovića, našeg poznanika, i magistra Leva Pužnikova. Pozdravljam predsjedništvo Udruženja pčelara Zlatara iz Nove Varoši, predsjedništvo Udruženja pčelara iz Prijepolja kao suorganizatora, jer smo podeli dosta posla na ovoj organizaciji. I pozdravljam direktore i rukovodioce naših organizacija u Novoj Varoši. Zahvaljujem svima koji su pomogli na bilo koji način, a tamo u ediciji koju smo uradili da imate određenu informaciju o Novoj Varoši Prijepolju i ovom seminaru, naveli smo ko su sponzori. Pozdravljam sedmu silu. Pozdravljam, znači, novinare Zlatarskih novosti, gospođu Popović, pozdravljam snimatelje, jer će ovo biti audio i vizualno propraćeno i imat ćemo ovome tonski zapis na CD-u i audio kasete. To se može i uzeti kasnije. U pauzi koja će slediti prema onom protokolu, dogovarat ćemo se i u jednoj drugoj o toku završetka ovih aktivnosti. Najlepše vam hvala i pozivam predsjednika Skupštine opštine, gospodina Milovana Glavovića, da uzme reč. Poštovani učesnici međunarodnog stručnog seminara iz oblasti pčelarstva, uvaženi gosti, dragi građani, dozvolite mi da ime Skupštine opštine i svoje lično ime pozdravim sve učesnike ovog seminara. Pozdravljam drage naše goste, akademika profesora doktora Nikolaja Krivcova. Pozdravljam profesora doktora Vječeslava Lebedeva, predsjednika Saveza pčelarskih organizacija Srbije, gospodina Miljka Šljivića. Sve predsjednike i pčelare sa područja Republike Srpske, Federacije Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Srbije. Također pozdravljam predstavnike sredstava javnog informisanja. Svim učesnicima želim uspešan rad, razmjenu iskustva i sticanje novih znanja u oblasti pčelarstva. Također svim učesnicima želim prijatan dan i lepo druženje. Novaroški kraj poznat je po svojim izuzetnim prirodnim lepotama sa izvanrednim uslovima za razvoj turizma. Istovremeno ovaj kraj odlikuje se izvanrednim uslovima za razvoj poljoprivrede, posebno stočarstva i proizvodnje zdrave hrane. Naročito uspješni rezultati postižu se u proizvodnji krompira, mleka i mlečnih proizvoda, jagodičastog voća, kao i meda. I pored vrlo uspješnih rezultata koje postižemo u poljoprivrednoj proizvodnji, naše mogućnosti u proizvodnji zdrave hrane nisu ni izdaleka iskorištene. U tom smislu, svaka inicijativa i značajnije ulaganje u ovoj oblasti daće višestruke koristi. Poštovani učesnici seminara,
u očekivanju da će ovaj seminar biti podsticaj za još uspješnije rezultate u oblasti pčelarstva, sa željom da naša pčelarska organizacija Zlatarka bude dobar domaćin. Još jednom vas pozdravljam i želim puno uspjeha u radu, dobro zdravlje i ličnu sreću vas i vaših porodica. Proglašavam otvorenim međunarodni stručni seminar iz oblasti pčelarstva u Novoj Varoši. Hvala. Zahvaljujemo predsjedniku. Zamolio bih predsjednika Saveza pčelara Srbije, gospodina Mićka Šivića, našeg specijalnog gosta danas, da sa nekoliko rečenica se obrati skupu. Dragi pčelari, dragi prijatelji, ja u ime Saveza pčelarske organizacije Srbije i u svoje lično ime želim da vas pozdravim. Da vam poželim uspješan rad na ovom savjetovanju i da kažem da je SPOS učinio napor da dovede vrsne stručnjake, da čujete ovo predavanje, a vi ste, da kažem, imali čast da je u jedno od šest mjesta, znači u šest mjesta Srbije bit će savjetovanje, da dobijete to savjetovanje i nadam se da će, zahvaljujući vašim aktivnostima, i u buduće da praktično pripadne to mjesto, da u ovom kraju budu i drugi vrsni pčelari koji će posao i dovoditi i koje će angažovati, da sve u cilju razvoja pčelarstva, odnosno sticanje više znanja. Još jednom želim da vam pozdravim, da bude uspješan rad ovog savjetovanja. Hvala. Zahvaljujemo gospodinu predsjedniku, još jednom sve pozdravljam i molim predavače po redosledu kako piše tu da krenemo na prosto. Hvala vam. Мы в Сербии, в Югославии, вот уже с профессором Лебедевым пятый раз, но а здесь у вас, вот, в Нововарошево впервые. Мы с молодыми в третий год, заедно с профессором Лебедевым, а вот у вас в Нововарошево впервые. Мы рады передать привет и наилучшие пожелания от русских пчеловодов вам. Мы вам представляем нашим поздравлением от русских пчеловодов. Мы очень сопереживаем событиям, которые происходят сейчас, мрачные события в Косово. Заедно с вами, возвращаем сожаление, примерно, что совершаем на Косово. А всем пчеловодам желаем удачного пчеловодного сезона. Всем пчеловодам желаем доброго пчеловодного года. И как можно больше радостных дней и чистого неба. И как вы можете вещать радостных дней и чистого неба. Я начну свою лекцию с вопроса о технологии получения маток. Хочу свою лекцию с технологией получения пчелиных матиц. Я уверен, что многие из вас выводят маток. Есть, наверное, и профессиональные матководы. Уверен, что многие из вас производят матицы, а и профессиональные сети не дали. Но тем не менее я изложу моменты, которые используются, технологические моменты, которые используются у нас на профессиональных, специализированных питомниках. Поэтому вы можете сопоставить вот свои знания с тем, что услышите, а я думаю, что в конце лекции будет время для того, чтобы обменяться мнениями и подискутировать вот под отрубленным вопросом. Sve ono što vam ja kažem, vi možete da uporedite sa vašim znanjem, a nadam se da ćemo poslije završetka lekcije moći da razgovaramo i da odgovaramo na naše pitanje. Pčelovod Rasije razili predati vam plaćeni privjet, uspjeha u raboti i svego samog dobro. Kada smo se pripremali za polazak u Srbiju, tada naši ruski pčelari su nas zamolili da vam predamo tople pozdrave. Отношение пчеловодов России к пчеловодам Сербии очень и очень теплое. Пчеловоды России считают, что мы едины. Odnosi između pčelara Rusije i pčelara Srbije su veoma dobri i ruski pčelari smatraju da smo mi jedinstveni. Более того, мы очень внимательно следим за вашими успехами и радуемся вашим успехами. И мы veoma пажливо следимо ваши успехи и радуемся ними. Все вам самое доброе.
svega najlepšeg želimo. Уважаемые коллеги, прежде чем говорить и обсуждать проблемы влияния основных факторов на рост развития пчелиных семей, мы обсудим с вами вопросы роста и развития семей в течение года. Poštovane kolege, pre nego što pređem na razmatranje rasta i razvitka pčelinjih društava, razmatrat ćemo taj problem tokom godine. Вы знаете, что в активный период сезона пчелы живут очень непродолжительное время. Как показал профессор Тейбер, сегодня 36 дней. U aktivnom periodu godine pčele žive veoma kratko, kako je profesor Тейбер pokazao, oko 36 dana. Spajanje pčelinjih društava ne treba preduzimati sve mere koje inače morate da preduzmete u drugim prilikama. Ravno kako u ovaj period pčele raznih semej lihko primaju mate. To tođe nada obavezno znati. I treba znati da u tom periodu pčele takođe dobro primaju dodavanje matice. I в этот период, в течение этого месяца, как мы уже с вами обозначили, значит, средняя продолжительность этого периода около месяца, значит, пчелы требуют особого внимания со стороны пчеловода. И в том периоду, как что мы već rekli, koji traje otprilike около jednog месяца, пчелы zahtevaju posebno, да им се укаже posebna pažnja. И, безусловно, какое внимание мы с вами должны проявить к отношению... Какую пажню мораму заедно, да, према друштвима пчелиним укажемо, покажем? В первую очередь, безусловно, тщательно сократить гнездо до количества пчел в семье. Прво треба скратити пчелиње гнездо, сужити до колико пчела има у кошници. Пчелы должны иметь оптимальное количество углеводного и белкового корма. Пчелы морају да имају довољну количину беланчевинасте и угљенохидратне хране. Пчелы должны иметь качественные соты под откладку яиц матки. Пчеле треба да имају квалитетно изградено саће, погодно за залегање од стране матице. И в этот период особо требуют пчелы семей тщательного утепления, меры направленные на значительное снижение энергозатрат пчел. И у том периоду пчелиња друштва, пчелиња гнезда морају да буду добро утопљена, да би се избегли топлотни губици. Значит, после того, когда произошла смена перезимовавших пчел, семьи вступают во второй карантинный период роста растений. После те помянутой смены старых пчел младым настает другий характеристичный период развития пчелиного društва. Этот период называется периодом интенсивного роста семьи. Тай период называется период интенсивного роста пчелиного društва. Период интенсивного роста. Но, прошу. Да, период интенсивного развития пчелиных друзей. Это самое характерное для этого периода. То есть наихарактеристичнее за тот период. И в этот период, в особенности в сильных семьях, каждая пчела способна выращивать 3-4 личинки. И в том периоду в яком пчелиньем дружку одна пчела е кадра да створи 3-4 нове пчеле. Вы совершенно четко однозначно должны понимать, за счет чего же пчелы начинают, пчелы семьи интенсивно расти. За счет того, что здесь изменилось качество пчел. Здесь пчелы весенней генерации и их биологический потенциал возрастает в 3-4 раза. И именно за счет этого интенсивность просто пропорционально и вы треба да схватите зашто је тај период, период убрзаног развоја, зато што се мења биолошки потенцијал, једна пчела је у стању да одгаји више нових пчела, 3-4. Но прошу вас помнити о том, што интенсивность роста или темп роста в этот период находится в теснейшей зависимости от количества пчел. И треба да напоменем да у том периоду интензивност раста увелико зависи од количина пчела у пчелињем друштву. Так, если говорить об интенсивности роста сильных семей, ако се говори о интензивности раста јаког друштва,
то темп роста составляет 12-15%. То темпо раста у таком, дакле, яком дружбу износи 12 до 15%. А темп роста у слабых семей составляет 3-4. Ако слабых друштава свега 3 до 4% je темпо раста. И, хорошо видно, да? То и темп, то je добро видно. Vidi se kako je kod slabog društva taj tempo praktično relativno mali, a kod jakog društva izražen. I sem toga, poštovane kolege, šta su naučnici ustanovili, utvrdili? Temp rosta u akvotke, sformirovanih iz pčol silnih sebe. Naučnici su utvrdili da je tempo rasta kod rojeva organizovanih od pčela jakih društava iznosi 20 do 22%. Почему так? Zbog čega to tako? Потому что это пчелы выращены в условиях сильных семей раз. Кроме того, в отличие от этих семей, что они, эти отводки состоят исключительно из молодых пчел, биологический потенциал которых в 6-7 раз больше. To je zbog toga što kod takvih rojeva formiranih od jakih društava pčele su kvalitetnije i tempo rasta je 6 do 7 puta veći zarad tog kvaliteta pčela. Kada učeni to ustanovili? Kada su naučnici to ustanovili? Oni rekomendovali pčelovodom praktikom? Oni su preporučili pčelarima praktičarima? Slabije semenje znoj bobrakovoj. Da slaba pčelinja društva u proleće rasformiraju. Потому что, смотри, они очень и очень медленно растут. Zato što takva društva veoma malo rastu, sporo rastu. И смотрите, если с наступлением главного до сбора сильных семей все починено сбору нектара и его переработки. И ако я под яко пчелиним društва с наступлением паше, главной паше, все починено с окупленью нектара. И за счет этого они обеспечивают огромные сборы меда. И због того она обеспечивает великую количину меда. А смотрите, как себя ведут слабые семьи. А видите, как се понашают слабо пчелиное društво. С наступлением главного медосбора они резко увеличивают рост семьи. С наступлением главной паши, то есть шрафирная область, таква и слабо пчелиное društво тек починю нагло да се развивают. И в конце главного медосбора в этих семьях будет много пчел, и но не будет меда. И на краю паше, под такими слабыми друштава, бит ће много пчела, али нема меда. Вот почему во всем мире пчеловоды сделали такой вывод. И видите, због чега су в целом свету пчелари, направили такав заключок. С экономической точки зрения целесообразные слабые семьи выбраковывают весной, объедините. С экономической точки гледишта практично та слаба дружба треба или расформировать, или объединить, дакле спојити. Потому что они требуют огромных затрат труда со стороны пчеловода на уход за ними. Јер таква слаба пчелиња дружба затевају велики труд да пчелар уложи око њихово гаје. Но эти большие затраты совершенно не окупаются полученной продукцией от этих семей. А тај труд се касније не исплати продукцијом која се добија од таквих друштав. Так как они главный медосбор используют на интенсивный рост, а не на сбор нектара и его переработки. Jer таква слаба друштва практично пашу користе за развој, а не на искорищење паше на доношење меда. Поэтому в особенности в условиях крупного промышленного производства. Зато в условиях крупной индустрийской производни. Пчеловоды всего мира стали на путь уничтожения в обработке слабых неблагополучных. Пчелари целого света су дошли до заключка да слабо пчелиње друштво једноставно треба расформирати у пролеће. Но взамен выбракованным семьям что формируют отводки, о чем чуть ниже мы с вами будем говорить. Без этого современное пчеловодство немыслимо.
a u zamenu za te rasformirane male pčelinje zajednice formirati nove rojeve od pčela uzetih iz jakih pčelinjih društava koji, kao što vidite, imaju znatno veći tempo rasta. Пчелиные семьи находятся в этом периоде роста, развития, как я уже сказал, в разное время. Пчелиное дружба в том периоде роста и развития находится в различное время, в различном траянии. И они находятся в этом периоде до достижения силы 2,5 килограмма, 25 тысяч после. Такое дружба се налазе в том, дакле, другом периоду, док пчелиное дружба не достигнет 2,5 килограмма или 25 тысяч пчела. И смотрите, уже, допустим, здесь, сели земли, да, уже, так сказать, в мае достигают третьего периода роста родителей. Так как слабые семьи, смотрите, аж, так сказать, в июле, практически аж в июле достигают эти родители. И видите, яко пчелиное дружба, то ту кондицию 2,5 килограмма достиже негде у половину мая или у маю, наравно, njihovi условия су в питанју. А слабо пчелиное дружба тек у юлу. Именно после того, когда семья достигла 25 тысяч особей, да, или 10 улочек пчелы на тому. После того, как пчелиное дружба достигне количину 2,5 килограмма, она вступает, или 10 улиц пчела, она вступает в третий период роста развития, который называют период накопления молодых бездетных пчел в семье. Пчелиное дружба вступа в третий период роста и развития, который се назива нагомилаванием незапосленных молодых пчел. Это самая характерная особенность третьего периода роста развития, которая заключается в том, что в семье начинает накапливаться огромный избыток незадействованных пчел на выполнение основных работ в семье. То и основная характеристика того периода, дакле, когда се у пчелиньем дружбу нагомилава великий брой mladih nezaposlenih pčela. A za счет чего образуется этот избыток? Zbog čega se taj suvišak formira? A za счет того, что на воспитание всего расплода от одной матки требуется как раз 25 тысяч особей. А что больше того, то идет уже в избыток, незадействовано. Это резерв бездетных пчел. Zbog čega se to dešava? Zato što je poznato da količina pčela od 2,5 kilograma dovoljno je da gaji leglo od jedne dobre matice, a sve ono što je iznad 2,5 kilograma predstavlja u stvari taj suvišak, odnosno nagomilane nezaposlene mlade pčele. Уважаемые коллеги, а зачем этот нужен? Смотрите, огромный избыток, ведь в семьях может быть до 60 тысяч особей. Зачем нужен этот семье, как целостной биологической системе? Для выполнения каких задач? Poštovane kolege, zbog čega je značajan ta količina nagomilenih mladih pčela? Količina pčela, kao što znate, može da dostigne i do 6 kg u košnici, u tom slučaju ogroman broj mladih nezaposlenih pčela u takvom društvu ima. Znači, istično, u uslovima habitavanja? U prirodnim uslovima obitavanja pčela. Когда задолго до главного медосбора пчелиные семьи вступают в это состояние? Когда долго до главной паши пчелиное дружбо се налази в таком стане? Это дает возможность пчелам семьи встать на путь естественного размножения или роения. То омогучава пчелиное дружбо да се у том случаю почне припремати за природно размножавание или роение. Кроме того, вторая задача очень главная, которая выполняется именно за счет этого избытка бездетных. Другий важный задаток, который се остваруе на основу тог сувишка младых незапосленных пчела. Именно этот избыток бездетных пчел семья выпускает при наступлении главного медосбора. Taj suvišak mladih nezaposlenih pčela pri nailasku paše pčele ispuštaju radi sakupljenja meda. I za счет этого огромного количества пчел резерва обеспечивается максимальная сборная корма за кратчайший промежуток времени. Zbog tih nagomilanih mladih nezaposlenih pčela u kratkom periodu
pčelinje društvo je u stanju da donese ogromne količine meda, odnosno da iskoristi tu pašu. Если говорить о условиях медосбора России, то основное количество, это практически 85-90% основных кормовых запасов, пчелы семьи собирают всего лишь за 35 дней. Ако je reč o uslovima Rusije, imajte u vidu da se u većini slučajeva, dakle u 85-90%, ta rezerva hrane od strane pčela sakupi za veoma kratak vremenski period, 30-35 dana. I ведь это повторялось iz года u год. To se ponavljalo iz godine u godinu. Поэтому выживали, распространяли те пчелиные семьи, которые приобретали в процессе этой эволюции, что именно чем больше избыток, тем выше вероятность их выживания в тяжелых условиях медосбора. И преживляли, odnosno nastavljeni život, samo ona pčelinja društva koja su u nastupanju paše imala veliki višak nezaposlenih pčela koji je mogao da ostvari zalihe hrane za buduće pčelinje. И вот, уважаемые коллеги, в силу того, что я вам сказал о том, что если семья вступает задолго до наступления главного медосбора в этот период, значит, мы в практическом пчеловодстве этот избыток, который появляется пчел в семье, мы ее как рационально можем и пчеловоды всего мира использовать. Ako se nagomilavanje tih mladih nezaposlenih pčela vrši u dužem periodu do pojave paše, onda taj višak može u racionalnom pčelarstvu švedskom da se na određen način iskoristi. I kada matka vyšla na svoje fiziologičke plato gnjezdonosnosti, kada je matica došla na svoj fiziološki vrhunac u pogledu leženja, ona više da daje gas ne može, kako bismo pod znakom navoda rekli. I вот тогда-то изо дня в день начинает формироваться этот избыток пчел. И zbog toga se i stvara onaj višak mladih nezaposlenih pčela. И вот часть этого избытка мы можем отобрать и формировать что? Отвода. И deo tog viška pčela možemo oduzeti i formirati roj. Причем, как показали многолетние исследования пчеловодов и научных сотрудников всего мира. И как уже показали опыты пчелара целого света. Мы этот избыток можно отобрать безболезненно для дальнейшего роста развития основной семьи. Mi taj višak možemo da oduzmemo bez uštrba na račun daljeg razvitka pčelinjeg društva. Но мы в этот избыток даем что? Дополнительную плодную мать. Tom roju mi ćemo в tako формированном дать ćemo novu оплоденную матицу, спаренную матицу. И за счет того, что мы этот избыток будем задействовать на что? На выращивание дополнительного количества пчел в медосбор. И за что ćemo taj roj da iskoristimo? На stvaranje nove količine pčela, koja će kasnije učestvovati u paši. Мы дополнительно нарастим пчел в медосбор. Mi ćemo, dakle, dopunski da narastemo broj pčela za pašu. И как показывают многолетние исследования за 30 лет, за счет только этого пчеловодства, в мировом пчеловодстве, обеспечивается продуктивность пчелиных семей, увеличение продуктивности пчелиных семей на 42,5%. Это вот по данным практически всего мира. Это доход. Это увеличение медосбора в среднем. Dakle, i ako se na ovaj način radi, 30-godišnji eksperimenti su pokazali da se na ovaj način može produktivnost da poveća za 42,5%. Dalje s nastupanjem glavnog medosbora, dalje sa nastupanjem glavne paše, ja vstupaju u četvrti karakterni period rosta razvitja. Pčelinje društvo stupa u četvrti karakterističan period rasta i razvitka. I smatrite, načinaju intensivno ispozitivni medosbor, pčela iznašljica i postepeno količstvo pčela u semje načinaju umenjšati. Početkom paše pčelinje društva počinju da se troše i da se smanjuje njihova količina.
Именно с этого момента, безусловно, матка начинает закономерно снижать ценов. У том периоду матица закономерно начинает да смягчать темпо лежения яйца. И пчелы меньше выращивают расплод. Пчелы меньше негую легло. И вот за 35-40 дней до окончания выращивания расплода, значит, это основной период подготовки семьи к зимовке. И за 35 дней до излазка тог легла пчелы начинают да се спремаю 30-35 дней, начинают да се спремаю за зимование. Именно количество выращенного расплода за это время и у вас в семье во многом определяет исход зимовки, результаты зимовки. И промена той количины пчела в дружбу увелико određuje успешность или характер зимования. Причем смотрите, какие и изменения глубокие происходят в поведении маток, пчел и в порядке выращенного расплода. Видите, как постоят законитости в том погледу, в погледу матицы, легла и бройном стане пчела. Именно смотрите, с уменьшением уровня кладки яиц матки в это время. Со смягчением нивоа лежения яя с стороны матицы в то время. Увеличивается масса откладываемых яиц. Повечавася масса поединочных яя, кое се полажу. Пчелы осенней генерации, которые пойдут зиму, они выращиваются из яиц более тяжелых. Пчелы осенней генерации, кое се припремию да уйду в зиму, излегу се из крупных яя, так и из тяжких яя. И крупнота яйца именно в этот период во многом определяет количество питательных веществ в яйце. А крупноча яя увелико određuje хранливость, хранливые материи будущей пчелы, которая из него да се излежит. Кроме того, выходит из яйца личиночка, и вот смотрите, в течение многих миллионов лет выработался этот механизм. Значит, пчелы этих личиночек, из которых будут нарождаться пчелы осенней генерации, они более обильно кормят. Это достоверно, убедительно доказано наукой. И всем того, ларвицы, кое излазе из таких крупных яя, бывают квалитетнее хранены. То че быть будущие зимские пчелы. И именно на этом отрезке роста развития в семье нарождаются пчелы, которые имеют достоверно большую массу. И рождаются, наверное, пчелы, которые в том периоду имеют значительно большую массу. Кроме того, я вас прошу, обязательно помните о том, значит, кроме того, в этот период нарождаются пчелы, которые имеют достоверно меньше свободной воды в своем организме. И в то время явились молодые пчелы, родились молодые пчелы, которые имеют далеко менее воды, свободной воды в своем организме. Именно этот показатель в значительной мере определяет устойчивость организма пчелы в этот период неблагоприятным фактором зимой. Тай показатель увелико određuje успешность живота пчела у наступающем суровом периоде. Кроме того, это также принципиально важно, мы сейчас еще более детально будем говорить о этих вещах, но принципиально важно, значит, каждая пчелочка, которая народилась и пойдет в зиму, да, значит, прежде чем она уйдет в зиму, она обязательно самостоятельно проходит дополнительное белковое питание. И треба овде нагласити, поред свега овога, да свака пчела, која се припрема да уйде у зиму, она у том јесењем периоду предзимско пролази кроз специјалан режим додатне беланчевинасте исхране. Пчела, не прошедшая дополнительное белковое питание, не идущая в зиму, вот если говорить о России, когда период, зимний период безоблетно составляет до 7 месяцев, как правило, эти пчелы не доживают до весны, они погибают во время зимы. Пчелы, кое не пройдут тай режим додатне беланчевинасте јесење исхране, например, код нас у Русији, где је зима дуга, по правилу не преживљавају зимске услове. Здесь мы допускаем в практическом пчеловодстве масса ошибок, в том числе я знаю пчеловода Сербии и пчеловода России.
поэтому я так долго и много говорю о этих вещах. Meni su poznate greške kod pčelara i u Rusiji i ovdje kod vas u Srbiji, zbog toga sam ja i dugo govorio o ovim stvarima, o takvim stvarima. Znači, poslije toga, kada pčeli zemlje prekraćaju vraćati transport? Poslije toga, kad pčelije društvo prestane da neguje leglo. Pčele stupaju u peti karakterni period rasta? Pčele stupaju u peti karakterističan period rasta i razvitka. Самое главное особенность этого периода заключается в сохранении количества пчел во время зимовки. Главная особенность этого периода – да се сачува количина пчела, која ће да уђе у зиму. Что мы должны знать о этом периоде? Шта морамо да знамо о том периоду? Значит, в этот период нормально, когда семья лишена полностью расплода. У том периоду свако пчелиње дружбо koje je lišeno legla, koje nema leglo. Pričom, uvažajmo kolegi, čem bolji, bolji delitni period zimovki, tem je to principijalno važno, što v tečenje vsevo zimnjeg perioda pčeli ne zanimali korakšnju rastu. I ono što je veoma važno, naročito ako je zimski period dugačak, da pčele u tom periodu ne neguju leglo. В этом случае их энергозатраты на поддержание оптимальных условий микроклимата минимальны. У том случае практично в тех условиях минимально, когда не выращивают растения, да. Это лучше всего. В первую очередь я говорю о России, когда длительность заблёванной периода составляет до 7 месяцев. Da, dakle, u tom slučaju, naročito kada je zima dugačka, postoji mogućnost da se to sve dobro prebrodi ako je sve ovo kako treba urađeno, ako nema legla. Поэтому мы в России, у нас семьи зимуют зимовников, и мы создаем такие условия, при которых матки в течение всей зимы не откладывают яиц, а пчелы не выращивают расплод. Код нас в Руси, где пчелы главном зимуют у зимовницима, održavается такова микроклима, да пчелы практически током целой зимы не негуют легло. У вас в условиях семьи стратегия и тактика должна быть несколько иной. А код вас в Сербии стратегия и тактика требовало бы да будет нечто другачее. У вас, безусловно, первый период зимовки, да, это принципиально важно, чтобы пчелы также не выращивали расплода, а матки не отдавали ее. И код вас также в Сербии пожелано е да раньше зимовки, так? До половины зимовки. А, да, до половины зиме, да, матица не полаже яя и да се негуе легло. Но в силу того, что, безусловно, длительность незаблетного периода у вас короче. Али како је дужина тог периода, у коме пчеле не излећу код вас краћи? В силу того, что очень ранними дозвор белоакации и здесь стратегия пчеловода заключается в том, что к этому медосбору, чтобы иметь уже сильные семьи, которые способны были использовать нектар с белой акацией. А из-за того, что нектарская паша с багрема, у ствари, приprema за ту пашу relativно кратка, треба тежити да се та паша што боље искористи, да се пчеле за то припреме. Поэтому правильно пчеловоды сельди поступают, когда на вторую половину зимовки, да, уже начинают активно стимулировать кладку яиц. Због тога је правилно што пчелари Србије раде, да у другој половини зиме, крајем зиме, починју стимулативни развој пчелиних друштва. Это, безусловно, связано с дополнительным расходом корма. To je sigurno vezano sa dodatnom potrošnjom hrane. Dopunitne nagruzke na pčelu. Sa dopunskim opterećenjem pčelinjih društava. Lišće to pozvolje ka vremenu nastupljenja glavnog medosbora s bijele akacije imeti maksimalne silne izdje. Ali to ipak dozvoljava da se u periodu cvetanja bagrema dobiju maksimalno jaka pčelinja društva. Помните о том, я знаю, что, конечно, в Сербии практически не зимуют зимовнику, так, хотя вот эта зона, я думаю, что здесь в том числе и будет обоснованным зимовкам зимовнику. Я знам, да, у Сербии пчелы не зимуют зимовницам, а предпоставлен, да, это и овде код вас такая ситуация. Помните о том, что именно для этого периода, для
оптимальная температура является от 6 градусов до 12 градусов, плюс месяц. Оптимальна температура ова у овом последњем периоду, периоду зимовања, је негде од 6 до 12 степени Целзијусових. Вот мы сейчас создали автоматизированные системы управления температурой и влажности воздуха и уровнем... Мы создали автоматические системы за управление микроклимом, дакле и температурой, и влажностью. С использованием компьютерных технологий. Кое су засновани на компьютерской технологии. Когда и в гнездах семьи, и в зимовнике установлены датчики, и через компьютерную систему практически ежегодно, ежедневно проводят запрос, и в автоматическом режиме управляется и температурой, и влажностным режимом, и уровнем вентиляции. U tom slučaju, u takvim uslovima, dakle, kako su davači raspoređeni i u pčelinjem gnezdu i po zimovniku, dakle po zgradi gdje pčele zimuju, može da se obezbedi optimalna vlažnost i optimalna temperatura, ali i optimalna ventilacija. I вот я думаю, все что сказать, вот в этой зоне высокогорной, где, так сказать, и продолжительные зимы выше, и более жесткие, так сказать, зима, я думаю, что будет обосновано у вас также в течение 4 до 5 месяцев, чтобы пчелиные семьи находились зимой. Но это больше теории, чем практики, потому что я впервые здесь. Dakle, to je kod nas situacija takva gdje su uslovi zimovanja oštri, ali mislim da možda takva praksa bi mogla da pokaže neke rezultate i kod vas, ali to je samo teorija, trebalo bi to i dokazati. Уважаемые коллеги, это я практически вам доложил то, что изложено в учебниках, то, что, так сказать, изложено в рекомендациях, которые опубликованы у вас в Сербии. Поштовани коллеги, я сам ovde изложил оно, что е практично объявлено в учебниках, па чак и код вас, в вашей земле. Это вот та теория, которая во многом определяет практику, но вот я знаю, что в ряде случаев пчеловоды затрудняются сделать главный вывод для практического пчеловодства из этой теории роста растений. То есть теория, в ствари, из кое пчелари практичари треба да извоку главные заключки, тако ради практичного пчеларения. Поэтому я решил специально для вас, для пчеловодов, практику, чтобы это было более доступно, чтобы вы правильно воспринимали, так сказать, то, что я доложил. Dakle, ja sam rešio da za vas pčelare praktičare u dostupnoj formi kažem ono što sam izrekao. I вот исходя из доложенных материалов, всю жизнь пчелиной семьи в течение активного периода сезона можно разбить на три характерных этапа. Na osnovu svega, dakle, život pčela tokom godine može da se razbije na tri karakteristične etape. Prvi etap, on начинается с ранних выставки пчелиных семей и зимовник, это у нас, а у вас с началом интенсивного раннего расплода и до наступления главного медосбора. Prva etapa u vašim uslovima nastaje od početka leženja jaja od strane matice pa do početka glavne paše. Значит, запомните, и это в значительной мере определяет вашу стратегию и тактику ухода работы с семьей. Zapamtite da u tom periodu, u toj etapi, praktično u pogledu rada sa pčelinjim društvima treba zapamtiti strategiju i taktiku. Znači, na etom etapi u semije vse počinjeno vopalnjenju rabota po vrašenju rasploda. U toj etapi sve treba da bude počinjeno razvoju pčelinjeg društva, odnosno legla. И смотрите, значит, на этом этапе семье до медосбора нужно какую задачу выполнить? Нарастить как можно больше пчел, причем короткоживущих пчел. Нужно количество, а не их качество. У том периоду потребно е, дакле, да се оствари велика количина пчела, а не и да буде њихов квалитет висок. И смотрите, как пчелы себя ведут. А видите, како пчеле у том погледу се владају. Значит, в пчелиной семье, как целостной, взаимосвязанной биосистеме, значит, все подчинено выращиванию расплода на этом отрезке времени. И смотрите,
75% белкового корма, который они потребляют, пчел, идет исключительно на выращивание расплодов, идет на увеличение количества пчел. Kako se pčele u tom periodu ponašaju? Pa one u tom periodu u stvari rade sve da bi se količina legla povećala i zbog toga 75% belančevinaste hrane se koristi na negovanje legla. Исходя из этого, такие-то функции, они преимущественно главным образом выполняют, что мы с вами должны делать? И пошто се пчеле тако понашају, шта ми заедно треба да урадимо? Значит, мы с вами, да, человек разумный, должен создать такие условия пчелам себе, при которых они будут выполнять эту функцию с минимальными энергозатратами. И због тога ми треба да се понашамо тако да обезбедимо пчелама такве услове да се оне развијају са минимальним губицима енергије. Мы должны создать такие условия пчел, чтобы их работа была самой эффективной по выращиванию. Мы треба да створимо такве услове, дабы рад пчела на негованию легла био оптимален. И какие же это условия? В погляду негования легла. Какие же эти условия? Это, безусловно, должно быть сильное полноценное семя рад. То есть яко пчелине дружство да будет. Молодые плодовитые матки 2. Младе оплодненные матрицы спарены. Семьи должны быть обеспечены углеводными белковыми кормами по нормативу, о чем мы ниже будем говорить. Снабдевенность углеводным и беланчевенность храном по нормативу, о коем мы будем говорить. Когда на этом этапе полностью отсутствует расплод, полностью отсутствует медосбор, даже поддерживающий, совершенно обязательно использовать стимулирующий подкорм. Kada u tom periodu odsustvuje medobranje, kada nema unosa nektara, obavezno koristiti stimulirajuću prihranu. Независимо от страны мира, да, практически пчеловоду видите показано, что это эти стимулирующие подкормки сполна окупаются дополнительным количеством меда, которое вы получите. У целом свету е доказано да те стимулативне прихране се исплате и то не треба избегавати. На этот период пчеловод должен постоянно должен думать о том, чтобы обеспечить пчел семьи качественными сотами, пригодными для отладки, сматки и для выращивания расплода. Также у той этапе развоя свако пчелине дружство треба да буде снабдевено великом количином квалитетног изграденог сача. И безусловно, на этом этапе, да, количество пчел постепенно увеличивается, значит, в полном соответствии с увеличением количества пчел себе, что мы с вами делаем? Расширять должны гнездо, да? Увеличить объем гнезда. И постоянно должны следить за этим. И сем тога, како се бројно стање пчелиње друштва у тој етапи повећава, ми морамо да проширујемо на одговарајући начин пчелиње гнезда. Но кроме того, безусловно, помните о том, что энергозатраты пчел на поддержание оптимальных условий, в особенности в этот период, огромны. Поэтому мы с вами должны, безусловно, что в том числе, так сказать, и выполнять уходные работы, направленные на сокращение непроизводительных энергозатрат пчел, то есть тщательно утеплять гнезда. Дакле, у том периоду су могучи велики губици топлотне енергије, и да бисмо смањили губитак енергије пчела око остваривања тих услова, ми морамо пчелиња гнезда пажљиво да утопљавамо. Уважаемые коллеги, смотрите, сразу же с наступлением плана медосбора семья вступает во второй этап его активной жизнедеятельности. Poštovane kolege, sa nastupanjem glavne paše pčelinje društvo stupa u drugu etapu razvoja. Семья, прошедшая, полностью прошедшая рост и накопившая огромные резервы бездеятельных пчел. Пчелинје друштво, прошавши кроз претходни период интензивног развоја и накупљања и нагомилавања великог броја вишка пчела. С наступлением главного медосбора запускается механизм и подчиненность всех работ семье, сбору нектара и его переработки. Са наступанием главной паши taj suvišak nagomilanih pčela se ispušta u polje
da bi se iskoristila paša, odnosno doneo nektar i da bi se preradio. Именно в сильных семьях матка с увеличением уровня приносит нектар, то начинает закономерно уменьшать. Код яких пчелиных. Меньше выращивает расплод. Вот, того, под яких пчелиных друштава, с початком главной паши, матица починет да снижает темп лежения яя. Исходя из этого, мы с вами, каким же образом и что должны делать по уходу за семьей для того, чтобы от семьи собрать как можно больше мед? И что треба урадить в том периоду, дабы се сокупило что выше меда? Значит, во-первых, что мы должны обеспечить пчел семьи на это время, что сотами пригодными для размещения вносимым на нектар, причем отстроенными, лишь часть, так сказать, использовать мощину. А уже к этому времени семья должна иметь качественные соты, пригодные для размещения в населении. При том, треба сватоку обезбедить великую количину медичного сача. У том периоде... Вносимый нектар сразу же, с первых минут его поступления в улицу, что пчелы начинают обязательно его перерабатывать и опять основных процессов переработки нектара. Пчела практически в том периоде при доношении нектара, после того наступают 5 разных процессов прерады этого нектара. И ведь один из главных... Один из главных и... Они что должны делать? Обязательно в первые сутки из внесенного нектара должны удалить не менее 50% воды. В противном случае этот нектар что? Превратится в медовуху. Прво треба имати... Прво и наиважнее да донесени нектар. Из донесенат нектара током првих 24 сата треба да се ослободи или избаци 50% воде, у противном доћи ће до закишељавања тог нектара. И помните о том, что удаление излишней влаги из нектара – это чисто физический процесс. А удаление осуществляется за счет интенсивной вентиляции гнезда. А удаление влаги из нектара в том периоду – то є чисто физический посао и врши се повећање вентилације простора. И, конечно, бывает, так сказать, просто обидно за безграмотность пчеловода. Что в ряде случаев приезжаешь на пасеку во время главного медосбора, сильнейшая семья на 4, так сказать, корпусах, семья приносит 5-6, так сказать, килограммов нектара в сутки, а у нее открыт один лишь нижний небольшой, так сказать, литок. И видите, постоит так и пчелы, где у якой паши, где принос нектара 5-6 килограмма, а у него яка пчелиня дружба 3-4-5 корпуса, один за другом, а лето очень мало сужено. Над пчелами, вы тем самым дополнительную огромную нагрузку доставляете, так сказать, пчелам семьи. То есть дивляшство над пчелами, и вы пчелами на тот начин наметите огромное терещение, огромное терещение. Их в этом случае энергозатраты очень огромные. В том случае губиток энергии пчела е огромен. Эффективность удаления влаги очень низкая. Эффективность удаления влаги очень низкая. И сразу же, это убедительно доказано пчеловодами всего мира, сразу же интенсивный сбор нектара пчелами этих семей начинает уменьшаться. А и због тога, због тог фактора, дакле, отеженог удаљавања влаге, количина нектара починје да се смањује, донесеног нектара починје да се смањује. И помните о том, что наши медоносные пчелы высоко организованы. И треба да запамтите да су наши медоносные пчелы високо организованы. Это ведь высшее звено эволюционного развития у общественно-социальных насекомых. То є, у ствари, вищий стадіум еволюційного розвитку соціальних інсектів. І ведь помните о том, что Карл фон Фриш убедительно показал, что пчелы способны мобилизовать своих сестер так на использование медосбора. И Карл фон Фриш, немецкий научник, доказал, да пчели су у стані да мобилишу своє сестри на искористение паш. Но ведь ученые показали, в том числе, значит, когда пчелы не способны перерабатывать весь вносимый нектар, то они способны
информирует своих сектор, да, выдавать им команду о прекращении заноса нектара. Научники су доказали, ако се јави такав случај да прерада нектара не може да буде остварена, онда прелесу кадри да дају сигнал својим сестрама да га у што мањој мери доносе. Поэтому, уважаемые коллеги, помимо увеличения объема гнезда, помимо того, что мы с вами должны дать соты для размещения... Дакле, все тога, что треба да прошируем, дакле, медиушний простор, додаванием сача... Мы должны позаботиться и о снижении энергозатрат пчел, о удалении пчел. Мы можем да се позабавимо и тиме, да сманимо губитки энергии в погоду удаления влаги. Поэтому открыть на весь проспект передней стенки улья летом. Лето в преднем делу Кошнице треба в то время да буде совсем отворено. Открыть дополнительные верхние летки. Да се допуск горня лета также отворен. В том числе у задней стенки отогнуть холстик и отодвинуть утепление, чтобы создать сквознячную вентиляцию. Ако е покривено пчелиње друштво, они покрывают то крпом, онда задний дел крпе треба да се превие в заднем делу горнег, последнег наставка, да би се остварила ова уздужна дијагонална вентилација. Кроме того, уважаемые коллеги, в этот период, значит, мы также должны следить за уровнем приноса нектара и накоплением меда в гнезде. И треба да следимо, дакле, не само за да следимо и да пратимо интензитет доношења нектара, već и да изведемо стварање залиха меда. И по мере того, когда, так сказать, увеличивается запас меда, безусловно, подставляет новые. И когда се повеча залиха меда, новые корпусы се подмечу. Но принципиально и важно, по мере накопления меда, своевременно, то отбирать зрелость. Али принципиально и важно, да, како се количина меда сокупи, благовременно га треба подносить, скидать. Это убедительно доказано, что по мере накопления меда в семье, из его сбора, снижается. То есть... Своевременно надо мед отобрать. То есть убедливо доказано, да, како се нагомилава количина донетог меда, то темпо доношења нектара опада. Но мед, безусловно, необходимо отбирать зрелый. Али мед треба, безусловно, да се одузима зрел. Для обеспечения его высокого качества. Ради обезбеђења негово високог квалитета. А вот дальше, уважаемые коллеги, после того, когда закончился главный медосбор... А когда се завершила главная паша? Именно с этого момента начинается основной период подготовки семьи к зимовке. У том периоду починет пчелиње друштво да се спрема за зимование. Это именно третий этап. И здесь, смотрите, все вновь опять подчинено чему? Выращиванию расплода. Да? То есть третья этапа, и в той этапе все е у пчелиње друштво починено на негованию легла. И на этом этапе мы вновь с вами что? Должны пчелам создавать такие условия, при которых они выращивают как можно больше расплода. И в той этапе мы треба пчелам да створимо что более условия, дабы се что выше легло от него. Чем больше расплода пчелы вырастет на этом отрезке времени, тем более сильный семья идет к зиму. Большим количеством физиологически молодых пчел, тем лучше она зимует. Что выше пчела се створи от него е у той этапе, то че пчелине дружбу у зиму да уйде яче и будет се да зимует. Но смотрите, какая разница. Значит, если на этом этапе семье нужно что? Количество. Али видите, какая разница, ако у овой первой этапе потребна количина. На этом этапе стратегии пчел семьи меняются. На овој третьем этапе стратегия се меня. На этом отрезке пчелам нужно меньше пчел, но более высокого качества.
Ovde se traži manje pčela, ali kvalitetnih. Если на этом отрезке времени пчела, которая народилась, живет всего лишь 36 дней. Ако и в овој првој етапе пчела живела просечно 36 дана, то на этом отрезке времени до 170 дней, то есть 6 раз больше. А у овом последнем периоду тај период живљења или дужине живота је 6 пута већи. И вот я поэтому вам сказал, поэтому на этом отрезке времени пчелы совершенно по-иному ведут себя, по-иному выращивают разводы. И вот тогда все у том периоду пчелы понашают другачие, другачие, дакле, него и лего. Во-первых, они выращивают этих пчел из более крупных яиц. Они у том периоду, дакле, негую пчелы из крупных яя. Обеспечивают более обильное кормление личинок. Обезбеджуют обильную исхрану ларви. Обеспечивают более высокое качество, более высокую массу нарождающих пчел в это время. Что обезбеджует более квалитет, вечу массу новородных пчел. И вот дальше, уважаемые коллеги, я прошу вас обратить внимание, и наши пчеловоды России, и пчеловоды Сербии вот на этом отрезке допускают серьезную ошибку, касающую белкового кормления пчел. И наши пчелы, я предполагаю, до того има и код вас, допушта се грешка, что се тиче искрене белачевинастом храном. На этом отрезке потребны пчел в белковом корме огромна. У том периоду е потребность пчела за белачевинным храном огромна. И вот помните, если на первом этапе 75% белкового корма идет на расплод, то здесь смотрите, 75% белкового корма, который они съедают, идет на формирование резервных питательных веществ организма самой пчелочки. Каждая пчела, идущая в зиму, проходит дополнительное белковое питание. Это очень и очень важно. И как в этом первом периоде 75% белачевинастой храны се троши на количину легла, то се у овом презимском периоду 70% белачевинастой храны троши на повећање квалитета пчела, дакле на повећање тела пчела. И вот здесь какую ошибку мы с вами допускаем? И какую грешку мы заедно дозволяем? Главный медосбор заканчивается, весь товарный мед мы отобрали. Главная паша завершила, мед мы одузели. Считаем, что пчелы выращивают мало расплода, так сказать, не изымаем, так сказать, не изгнездая меда перговые соты. Računamo da pčele manje legla neguju, pa oduzimamo ramove sa bergom i medom. Podstavljajem sote pod vraćim raspodom. A dodajemo izgrađeno saće za negu legla. И вот когда заканчивается этот основной этап, когда заканчивается выращивание расплода в зиму, мы что начинаем? Пополнять кормовые запасы. И когда все та этапа заверши, онда починем да попуняваме залике хране вештачки путем. И в России, и в Сербии очень часто на этом отрезке времени, на этом этапе роста и развития, значит, очень часто пчелы имеют недостаточно количество белкового корма, что приводит к плохой зимовке, большим потерям. И в России, а и код вас в том периоду осеча се недостаток белачевинастой храни, что в свяком случае лошо делает на квалитет пчела и на касний зимский, призимлявание пчела. Значит, вот по вопросам роста развития, коротко все. Это то есть все о, кратко о питанию роста и развития. Далее мы с вами должны разобрать основные факторы, определяющие рост развития пчельной семьи. Но я по глазам почувствовал, что вы уже утомились, нужен перерыв для очистительного облета. Dakle, ja sam primetio da ste vi već umorni, pa da napravimo mali predah.